Здравствуйте, видеозрители, с вами Валерий, электросамокат Kugu Max Speed. Проблема сегодняшняя: при ямах-кочках посторонний звук. Где-то идет отсюда, буду его устранять. Для начала, что нам нужно? Открутить сиденье. Сиденье мы сняли. Далее меняем биту и откручиваем все вот эти винты. Здесь у нас идут сзади гаечки. Придерживаем их пальцем. И дальше все. Сняли. Снимаем крышку. И вот здесь звук, да, вот он. На каждой кочке у нас этот блок бьется об саму раму. Что мы с этим будем делать? Можно, конечно, взять жидкие гвозди, любой клей, момент. Ну, суперклей, конечно, здесь будет плохо. И приклеим ее просто сюда, чтобы она у нас больше не тарахтела. Найду сейчас клей и продолжим. Вот у меня был клей в специальных. Это у меня клей для аквариума. Я вот брал, чтобы подклеить аквариум. Ну, пустим его сюда. Выдаем сюда клею, не жалея. Сейчас выдавил я немного клею. Тут у нас он немного подсох. Да, немного подсох. Но то, что вот можно выдавил, этого нам хватит. И приклеим его на свое место. Так, далее вижу по проводам немного у нас торчит контакт. Перемотаю изолентой. Для герметичности. Для изоляции. У нас ничего здесь и не замкнуло. Так, прилепим его опять. Отлепился. Вот так вот. Оставлю его подсохнуть, проверить. Где-то на полдня. Прошло где-то часа 4. Проверим. Видим, все он держится крепко. Запакуем все провода покомпактней. Сложим их сюда. Все уберем, все выставим. Все у нас здесь хорошо. Коллекторная усадка и не усажена, ну ладно.
все мы провода поправим. У нас как-то свободно держится. Сложим ее в 2 раза и запихнем сюда. У нас аккумулятор и не болтался. Вот как-то так. Устанавливаем назад крышку. Ничего у нас здесь не мешает, нет. И закручиваем назад наши винты. Здесь есть у нас 2 длинных. Покажу. Вот такие у нас длинные есть. И вот такие у нас короткие. Берем 6 штук коротких. И закручиваем вот сюда. Выставляем 21. Далее берем 2 длинных. И вот сюда они у нас должны пойти. Здесь у нас идут под гаечки. Пытаемся подсунуть туда гаечку. По-моему, наживилась. Нашу крышку от электросамоката. Вот так. Далее берем наше сиденье. Наживляем 4 болта. Раз. 2. 3, 4. Только у меня винтики и шайбочки падали между досками, так и не упали. Везет мне сегодня. Меняем. Побольше биту ставим. Здесь у нас идет. И затягиваем все их. Так. Вот так. Быстро мы устранили проблему со стуком спереди. С вами был Валерий. Если вам было видео интересно, подписывайтесь, ставьте палец вверх. До новых встреч!